Тебе стоит это попробовать. 4 Орео, 1/4 стакана молока. Раздавить. Столовая ложка сахара, столовая ложка муки, пол чайной ложки разрыхлителя, чайная ложка какао. Перемешать. 1 Орео кладем вниз. И на минуту в микроволновку. Это как брауни выглядит. Что? Отвратительно. Какой кайф. Реально? Вау, так вкусно. Это так невкусно. Каждому, блин, человеку советую это попробовать. Поверьте И мне. это можно сделать дома. Поверьте мне, не стоит это пробовать, не стоит.